Приветики, я созрела и сегодня я буду распродавать свой гардероб. Все будет по 50, по 100 гривен, недорого. Каждая позиция мы сможем с вами списаться, договориться и вы можете получить от меня какую-то хорошую вещицу. Я похудела, поэтому уже много что на меня большое. Мне уже реально нет где все хранить, поэтому решила сделать такого рода распродажу. Теперь я скажу, что я важу 55 килограмм, рост у меня метр шестьдесят. И замеры. Грудь 95, талия 70, копа 86. Красивым принтом. Тут у нас V-образный вырез. Здесь резиночка подойдет на SM. В Элька не влезет. На запах как тропиканка. Наверное, ну, оно почти до полу. Я делала небольшой каблучок. Если я сниму каблук, метр шестьдесят роста, оно как раз на пол вместится. Приятная тканюшка. Такое легкое летнее шуршащее платье. Дуже гарный принт. такой скромный, скажем так. Итак, 50 гривен. Для заказа можете написать мне. В ТикТоке я есть сообщение, делайте скриншот платьечка, дополнительные замеры я вам напишу там, же с вами будем особо спілкуватися. Значит, в ТикТок и в Инстаграм, все ссылочки под видео, а также у меня есть Фейсбук, вот так вот я подписана, Юлиана Блёсточка. Також ставлю ссылочку на Facebook. Можете тоже туди додавляться ко мне по поводу одежды, договоримся. А мы переодягаємося. Платье плаття називається Порив невести или, що хотів сказати дизайнер. Так, опять же ззаді не може застегнути до кінця, но моделішко у нас такого плана, що тут повністю на замочок, груденьята закриті. Це у нас ажур гетьюр, бачите, такі широкі рукава. Це та китайський інтернет-магазин Joins. Сама мне прислала на рекламу, я так ни разу его не одела, потому что оно на меня большое. Это даже я бы сказала размер МЛ, свободненький. Сзади у нас распорка, <связывая> собственно вот так. В принципе можно было тоже перекись по блокировать, довольно ничего. Цена 100 гривен. Вот такие у нас красивые рукава, голое плечо. Закрити засоси. Якщо вам хтось засос поставити, то можна закрити таку чокера кинути. щоб, якщо mm -hmm. ще в тому возрості, що вам засоси лишають на шиї, то я вам завідую. Одне платье. Кинулися в тонок. Головне, щоб не порвалося душа, щоб не вирвалося з того плаття. Ну, а ми переодіваємося далі. Я бачка, щоб зняла щоб вже нема на що цепляти. Так, следує плаття мікромасло. Дуже його любила, але бачите, воно ну, тут в мене величеньке. Очень красива у нього длина за колено. Удобно в ньому ходити. Тобто можна нормально розмахувати клешнями, не впадати. Можна зверху. ремешочек, пиджачок. Можете делать вот так вот. Можете оставить чуть, -чуть меньше. Цена 100 гривен, девочки. Единственный экземпляр, но ну, он действительно уже классный, это микромасса. Размерчик МЛ. Даже Элечка сюда влезет. Ну а мы переодеваемся. Доступно. Это у нас супер крутая штука, того, что тут у нас есть шортики. Все продумано до мелочей. Здесь подойдет тоже на грудь до 100 сантиметров размер SM. Рукавчики 100% хлопок. Это так приятно, знаете, как порядочно, постельное белье, дуже приемно, не потеешь. Классно, потому что спереди у нас красиво выглядывают ножки, а сзади у нас закрытый целлюлит. Смотрите, какая красивая вещь на лето. Дуже славная вещица. Ціна 100 гривень. Такого ніде не найдете. Класно на морі собі або на басейн какой-то. Посмотрите. Чи помятый, вибачайте, бо якщо все утюжити, то я ніколи то все не зніму. Так, тут у нас резинка. влізти можна даже з небольшим животиком. Я думаю, якщо у мене 70, то десь до 80 см живота тут влізе. Грудь до 100. Ну, а попа в шортиках тоже, видите, свободненько. Поэтому. Для заказу пишіть. Пишіть, мені, пишіть. Я вам поутюжу, гарненько зложу, все, конфеточку положу і відправлю новою почти. Наступний, трошки опять же, пам'ятий, це э, плаття рубашка, длина, за закалінка, небольшая розпорочка, полоски розположені вертикально, це дуже худіть. Можете вибирати собі, на яку гудзик защіпнутися. Бачите, красиво. Тут у нас карманчик. Это стоит такой хлопок с леном. Это такая цупка, твердая, тканюшка, тверденькая. Когда ее научу жить, она так прям хорошо держит форму. Опять же повторюсь, ремень такого же самого расцвета, просто такой, знаете, как тряпочный. Идет в комплекте. Цена 100 гривен. Это размер у нас будет МР. Так как в грудь сюда может влезть даже 110, на талии он тоже хорошо. Потому что я його покупала, когда я еще не была такая струнка, скажем так. Поэтому, вот можете заметить, я думаю, до... це хорошая элючка. Так само на попу до 110 см. Вам Поэтому не втрачайте свій шанс. Ну, красивая, очень красивая расцветочка. Видите, такое голубое, нежно, персиково-розовый, желтый, такой сейчас этот модный ivory. А мы переодеваемся. Так, следующая композиция. Я хочу одеть поясочек, чтобы вы побачили, что с поясочком можно поиграться, сделать себе талию. Шифон. Здесь идет, видите, такая телесная подкладочка коротенькая, распорочки. Тут у нас бабочки. Летний вариант. Здесь завязочки. Можно завязать, можно их отрезать к чертовой матери. Свободно. Ну на грудь тоже, до третьего размера не больше. На резиночке у нас она держится. Здесь есть лямочки для ремешка, тоже здесь на 80 сантиметров на животик может быть с распорочками, легенькая. Цена 50 гривен. Только для вас, мои кохани. А мы переодеваемся. Платье. Это юэнс. Китайский интернет-магазин. Здесь у нас гиптур. Размер это S. Хоть в груди оно тянется вроде бы хорошо. Но здесь сама юбка. Видите, как она? С двумя распорочками. Вот такая накидка идет. Я его ни разу не одевала не знаю, как было на воде. Сзади у нас полностью закрывается спинка, я просто до конца не могу себе его защипнуть. Красивый узор прозрачного репюра, так черный лифончик. И можете себе идти кудись, показывать свои красивые ножки. А -а -а. Так, размер S, цена 100 гривен, а мы переодеваем. Следующая очень легкое платье-рубашка. Такое удлиненное, как туничка, да? Можно с поясом, можно без пояса. Очень приятная ткань. Одевала ее всего один раз. Просто не ношу. Поэтому продаю размер большой. Размер тут и М, и Л, все что хочешь. Удлиненная. Как любят говорить, то заводская Турция. Мне серьезно дуже приятно. Можно застегнуть ее вещи. Она абсолютно нульцева. Тут у нас рюшечки такие, как с кожи заменителя. Цена 100 гривен. Переодеваемся. Талечка. Она уже идет более длинная. То есть пятидаша на девочку повыше, чем я. Здесь уже, видите, она такая свободненькая. Это не распорка, а прям такая, как выкройка. Красивый персиковый цвет на лето. Куда из Поехать на моря, то надо. Цена 100 гривень. Прямо на бирочке размер L. Но даже если вы С, как я, вот под поясочек тоже очень даже ничего. Такая себе грецкая богиня. Ну, а мы вперёд. Следующая композиция называется «Роза соната саджо». Здравствуйте, я ваша учительница, я строгая женщина. Сегодня мы с вами поговорим Палаті. стрейч, розмір S M. на дизе. Тут у нас розходочка. Можна виставити дуже красиву свою огалену ножку на резиночку. Грудь можна в більшу. Тут на запах є место. І вот такі ось манжетики на пуговичках. Це китайська вещь, інтернет-магазин, той самий, що був колись. Я его ни разу так и не одела. Вам предлагаю его взять всего за 100 гривен. Следующий лот платье называется «И кинемся мы с тобой в самбу, и чангу». Ча-ча-ча. Ча-ча-ча. Вот, треба в нем ходить. Кого закидать треба. Очень приятная ткань, тянется, размер «Л». Я размер S, ну, что, опять же, можно поясочек, тут не дуже видно, оно таке собі простеньке, ничего лишнего. И два ряда бахрами. Это тоже мне присылали на рекламу, будет ваше за 100 гривен. Ну таке симпотное. прикольно, на какую-то вечериночку. Себе выйдет, там что-то накинули, красные губки, ничего а не мы переодеваемся. за 100 гривен. Размер универсальный, от S-очки до L-очки, даже до XL-очки. Ровный крой, как всегда. Дуже красиво можно выставить ноженьку. Платье классно тянется очень приятное. Изнутри на флисе утепленное. Вот такая интересная вещь. Тут в нем уже идет ремешок. Тянется. Отлично, как можете заметить. То есть можно и ясочко, можно и элечка, Я его назову Кимоно. Невинная простота. Обалденный принт. Подивится дуже красиво. Тут у нас такие бабочки и крюшечки. На шейке оно застегивается на две пуговички. Тут у нас чуть-чуть такая как капелька открытая. Можно под ремешочек. Видите, как оно красиво тут вам взроблено и вот такая моделичка хорошая. Дуже приятно, я его тоже вдевала буквально один раз. Будет ваше за 100 гривен. Я это все меряю, вы себе не представляете, я как будто от души кусок отрываю, потому что оно ну, реально все прикольно все классно. Деякі, правда, что великие на мене уже но это вот конкретная эсочка на грудь максимум до третьего размера. Вот у меня троечка, с поролончиком. максимум. Больше оно не потянется. Но это платье прям реально от души На 100 гривен. Не меняется. Летучая мышка. Дуже приятно. Летняя тканюшка. Отдельно, конечно, дуже красивый принт. Десь трошки спортивный, десь трошки изысканный. Пачки прямые, можно под ремешочек. Тут все свободненько, на размер даже элечку подойдет. Налит тут то, что надо. Это как красота. Это прям супер стилевая вещичка. Это на свет, это на вспоминать, только за блин, ну, ну, дейсно, даже классно. Бачите, такие объемные рука. Он тут на резиночке, заводской. Жадкого пустета. Ну, я бы ремешок, конечно, рекомендовала. Наступная моделька, это у нас, девочки, комбинезончик со штанами. Здесь такая очень приятная ткань. Вот, как типа не бы трошки жадко, бачите, а такая легкая, легкая, очень приятно. Регулируйте себе свой декольта. Здесь к нему идет также поясочек белый такой. Два кармана. Жопа, правда, будет вам просвечиваться, поэтому под баты про затрусы. на 100 гривен. Вот такие штанишки. Кто любит деловой стиль, это, конечно, ваше. Мне, так как я куротка, то что действительно не просто по фигуре не подходит. Я бы его не продавала, ведь честно, я его такие ни разу и не одевала. Просто он мне действительно не подходит, не подходит по фигуре. Тут на платье классное, очень-очень приятное, красиво блестит, такое расписанное, как газетка. На грудь максимум до троечки, вот мне прям впритык. Это полная сочка, больше не будет натянется на животе где-то до 75 талия не больше такой как рубашка Дуже красиво сияет очень приятная на ощупь дважды была на именинах в нем больше не носила цена 100 гривен наступное платье в горох на резинке размер очень универсальный тут даже дуэльки может идти пасочек, ремешочек. Вы увидели в моих видео в моей жизни летняя, легенькая, свободненькая цена 100 гривен. Я покупала, потому что я всегда очень стеснялась, знаете, как бы спереди ножки хорошие, да, а сзади я стеснялась, что может быть целлюлит. Поэтому, как можете заметить, дуже классно себе шортички изведены, накинули, она ну, такая себе летящая, свободненькая. Тут есть, тут нема. Шикарная вещь. СМ. Еще раз повторюсь. Цена 100 гривен. Нужицевая. Ни разу не носила. Ну, вот под вот шорты она классная. Еще такая тигровая. Сейчас одену. Папка, вот ж... моя тигровая. Тоже в ней ходила буквально пару раз. Тоже хорошо под шортики. Сзади удлиненная. Дуже красиво. Прикольно смотрится. Мне подобается. Цена 100 грн, девочки. Можно даже не обязательно под шорты. Можно будет под лосинчики или там под юбку какую-то скомбинировать. Все. На этом у меня все. Разгрузила трошки свой шкаф. Надеюсь, вы это раскупите. Вам оно будет приносить удовольствие, радость, хорошего, позитивного настроения, снимочки. не могу с этих ресниц на себя дивиться и цей. Короче, стесняюсь. Я без ресниц, мне кажется, что я как будто лысая какая-то. Вот. Я вас всех была рада видеть добавляйтесь ко мне на тикток на инстаграм и на фейсбук ссылочки будут в описании этого видео не злобитесь мне за лайки это видео снимаю уже три с половиной часа и еще мне его нужно монтировать будет как минимум час поэтому я вас всех люблю целую и кому понравились какие-то из моих вещей с любовью отправлю вам в любую точку украины пока